Вкусного всем! И добро пожаловать в восточную сказку. Или точнее в сказку Северной Африки. Ее самой знаменитой страны Египта. Египетские фаршированные холуби весьма знамениты в арабском мире. И считаются не просто одной из визитных карточек египетской кухни. А и одним из эталонов приготовления голубей. Непривычного для нас, но достаточно обычного мяса птицы для арабских стран. Мы используем породу мясных голубей, то есть специально выращенных для мяса, как в хозяйствах выращивают кур или уток. Само собой понадобятся тушки голубей весом примерно грамм 400-600. Кстати, вес мясных пород голубей может достигать до полутора килограмм. Пшеничная крупа или цельнозерновая пшеница. Из овощей лук, чеснок и немного моркови. Ну а специи, конечно, разнообразны. Дело-то восточное, это и привычный для нас лавровый лист, корица и черный молотый перец с солью, менее распространенные мускатный орех, куркума и кардамон. И совсем уже редкость мастиха, смола фисташковых деревьев с острова Хиос. Не обязательно, но для арабской кухни зачастую важнейшая вишенка на торте. Из жиров необходимо сливочное масло. Подготовку приготовления начнем с крупы. Дело в том, что в Египте, как правило, используется пшеничная крупа крупного помола. Такая у нас не встречается. Крупы типа Артек или Полтавская слишком мелкой фракции. Хотя, к примеру, Полтавская, хоть покрупнее, еще можно пустить в это блюдо. А мы целое зерно слегка измельчим. В мельничке примерно так. Затем зальем водой и промоем несколько раз до прозрачности воды. и оставим размокать около часа. Овощи нарежем. Лук кубиками небольшими. Две луковицы из трех. Чеснок тоже небольшими кубиками. Слегка обработаем тушки голубей. По большому счету мы только удалим шею. Оставив кожу шеи на тушке и нарежем небольшими кусочками вынутые при разделке субпродукты – сердце, печенку и желудок. Подготовка на этом закончится, она недолгая. И идем жарить, парить. В казане растопим пару ложек масла сливочного. Добавим лук с чесноком и дадим обжариться. По сути до мягкости, буквально пару минут, на огне ниже среднего. И пошли в ход специи. Корица, куркума, кардамон молотый, молотый перец, черный или белый, как у меня, мускатный орех и две крупинки мастихи. Это и знаменитые застывшие смолы фисташкового дерева. Очень популярная специя в арабском мире, особенно для праздничных блюд придает орехово-древесно-травяной привкус. Интересная добавка, хоть и не обязательная, можно и без нее. Крупинки, кстати, быстро растворяются во влажной среде. Перемешали, потушились минуту и добавляем отжатую от воды крупу, которую мы замачивали. Опять перемешаем, дадим пропитаться ароматным маслом, которое уже набрало в себя вкус и запах специй кстати, масла можно и добавить еще немного. Крупы у нас немало. Через минуту-две добавим воду, ровно столько, сколько у нас было сухой крупы изначально. Присолим пару ложек соли на этот объем. Добавим нарезанные субпродукты. И будем варить на максимальном огне, помешивая. Пока крупа не впитает в себя почти всю воду. вот до такой вязкой каши. Теперь выключаем огонь и где-то половину каши забираем. Ее будем остужать и ею наполнять тушки голубей. В остальную кашу добавим немного воды, чтобы довести ее до полувязкого состояния. И оставим упревать под крышкой на минимальном огне где-то с часик. А отложенной охлажденной кашей будем фаршировать тушки голубей. Набиваем кашей брюшка, чайной ложкой будет в самый раз. И кроме брюшка набиваем кожу шеи. Там немного пространства для этого есть. И собственно все. Также повторяем со всеми голубями. Предпоследний этап. В большой кастрюле закипятим воду. Подсолим ее. Добавим лук и морковь. Можно целиком. И аккуратно погружаем в кипящую, обязательно кипящую, не холодную воду фаршированных голубей. Один за другим. Сюда же добавляем лавровый лист, кардамон зернами и еще одно зернышко мастихи. Аромат будет божественный. Варим минут 40 при слабом кипении на минимальном огне, чтобы начинка не расползлась в отвар. А затем выключив огонь, еще будем настаивать минут 15. И последний этап. Вынимаем тушки голубей аккуратно, выкладываем их в поддон или емкость для запекания. Горячие они сразу подсыхают. Сливочное масло растапливаем и им смазываем каждую тушку для будущей аппетитной корочки. Отправляем в духовку, в идеале в гриль, а если гриля нет, то на максимальную температуру пока не образуется поджаристая, слегка коричневая корочка. Подают голубей на подушке из каши. Кстати, бульон, в котором вы варили голубей, не выливайте. По традиции его подают вместе с голубями для запивания или для сдабривания каши. Он очень вкусный и ароматный. Голуби, приготовленные таким образом по-египетски, фаршированные пшеничной крупой, ее называют фрике, являются чуть не эталоном приготовления голубей в арабской кухне. Хотя во многих арабских странах есть свои рецепты приготовления голубей. Это довольно популярный продукт. Вкус голубей чем-то напоминает вкус дикого перепела. Мясо нежное, но на грудке чем-то по вкусу похоже на утиное, при этом имеющее свой насыщенный вкус. Плюс арабские специи, создающие неповторимый аромат и вкус востока. И вы в сказке. Биалхана и фашихаи. Блаженство и здоровье. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.